Вітаю вас. Якщо говорити про сучасну стоматологію, то її мета досягти природньої краси зубів з їх мінімальною травматичністю. Але як надійний будинок не можна зводити на піску, так і гарний зуб неможливо побудувати на хворому корені. Через складність діагностики та лікування кореневих каналів цей напрямок сучасної стоматології віднесено до окремого розділу ендодонтії. Про досягнення у цій галузі ми і будемо говорити сьогодні у програмі Медицина. Ендодонтичне лікування нелегкий та відповідальний процес. Це пов'язано з тим, що коренева система має складну будову. Вузькі щілиноподібні простори в пористій структурі корення створюють ідеальні умови для розвитку мікрофлори. Доступ до кореневих каналів часто ускладнений. Самі ж зуби знаходяться в інфікованому середовищі порожнини рота. Основною цілью врача ендодонтолога є обробка кореневих каналів від мікроорганізмів і створення... правильная формы для того, чтобы потом качественно запломбировать каналы и подготовить зуб для дальнейшей э, работы с ним. Сейчас есть такой аппарат, как Спартан. Это аппарат, который используется для ультразвуковой обработки каналов, обрабатывая микроорганизмы и разрушая их. И второй, мы можем добраться в труднодоступные места в корневых каналах, найти новые каналы, которые раньше были невидимы, и достать э, инструменты, если какой-то доктор до нас оставил фрагмент инструмента в этом канале. Также в нашей клинике мы имеем аппарат Дентапорт, который э, сказал новое слово в механической обработке каналов. Врач-эндодонтист может теперь это делать не просто э, интуитивно, а может это делать с помощью контроля. На контроле стоит как раз этот аппарат Дентапорт. С помощью него мы можем дозированно разрабатывать корневые каналы, открывать доступы опять-таки к чему-то скрытому, тому что мы раньше не могли добраться и э, механически обрабатывать канал таким образом, что они потом превращаются ну, в красивые э, корневые каналы и плюс правильно обработанные там не смогут развиваться дальше микроорганизмы. Часто страх, що відчуває пацієнт перед стоматологом, заважає вчасно звернутися за допомогою, а це може призвести до розвитку серйозних ускладнень. Сьогодні цей страх легко подолати завдяки використанню безшумного обладнання та високоефективних знеболюючих засобів. Як не парадоксально це звучить, пацієнти чаще всього бояться самого укола. На сегодняшний день в клинике мы используем аппаратный метод анестезии. Это так называемая транскортикальная анестезия. Проводится это аппаратом через слизистую оболочку и кортикальную пластинку костной ткани, непосредственно в губчатую ткань. Это анестезия контролируемая и обеспечивает действительно качественный результат глубокую анестезию, которая позволяет э, комфортно работать доктору и комфортно чувствовать себя пациенту в кресле. Вообще система корневых каналов, она содержит не просто прямые каналы, а множество веточек и ответвлений которые мы не можем добраться, как бы мы ни старались. Аппарат Ринзенда – это новый метод химической обработки каналов. С помощью него химическая обработка каналов становится дозированной, то есть безопасной для пациента. Исключаются полностью болевые ощущения у пациента, даже если мы работаем без анестезии, без обезболивания. Давление, которое подается аппаратом Рензенда, рассчитано таким образом, что все труднодоступные каналы, которые мы не можем пройти механическим путем, тем же ультразвуком, они вымываются с помощью аппарата Рензенда. Лікування кореневих каналів можна назвати мистецтвом, досягти якого вдається лише тим, хто застосовує увесь арсенал сучасних технологій і новітніх матеріалів, хто постійно вдосконалює свою майстерність. Сьогодні мережа клінік Аванто це провідні фахівці світового рівня з терапевтичної стоматології, профілактики та гігієни, ортопедії, рентгенології, парадонтології, хірургії та імплантації, дитячої стоматології, а також сучасна зуботехнічна лабораторія, новітні технології і матеріали, унікальне діагностичне обладнання. Качество эдонетического лечения во многом зависит от четкости обзора операционного поля. Чем лучше врач видит объект, тем надежнее и эффективнее будет проведено лечение. Для этих целей у нас в клинике используется микроскоп фирмы Global, который дает возможность контролировать работу и работать с 30-кратным увеличением. Это значительно расширяет э, возможности получения в клинике дополнительной информации о топографии и анатомии полости зуба. Использование операционного микроскопа, в котором соединяются эффекты трехмерного изображения, глибини різкості і мощної бісіньової підсвітки дозволяє доктору контролювати процес лікування і доводити його до совершенства на качественно новому рівні. Якісно проліковані канали це запорука подальшого функціонального відновлення зуба. Важливим етапом ендодонтичного лікування є обтурація, тобто заповнення кореневого каналу після механічної обробки. В нашей клинике используется метод объемной обтурации каналов. Это значит, что мы пломбируем не только основной магистральный канал, но и всю систему, сложную порой бывает систему корневого канала. Эндодонтическое лечение для пациента снаружи ничем не проявляется. Но если у человека вдруг заболит зуб из-за того, что было проведено некачественное лечение, а 75% потери зубов после эндодонтического лечения связаны как раз с неполной, некачественной пломбировкой корневого канала. Поэтому нам нужна основа на долгие годы, которая будет поддерживать и сохранять улыбку нашего пациента в здоровом, надежном виде. Ще кілька років тому складно було досягти ідеальних результатів при лікуванні кореневих каналів, особливо викривлених. Сьогодні це можливо, та стоматологи переконують, попередити захворювання зубів набагато простіше і дешевше, ніж їх лікувати. З вами була програма Медицина. Побачимось.